Я сразу прошу прощения, потому что был возможно в начале. Ничего ты! Я сразу прошу прощения, я не только здесь поступаем. Все, что здесь происходит, к сожалению, нельзя назвать а, тем процессом, который был начал два месяца назад. А, я всем вам благодарен за то, что вы пришли. К сожалению... И вы имеете на это право, и все, кто здесь находится, конечно же, имеют право делать то, что они делают. К сожалению, нам не удалось здесь открыть э, суть того, что мы изначально вкладывали в понятие национального сбора. Я хотел бы вам Я хотел бы вам сказать о том, что было нужно в самом начале. Национальный сбор это не структура, национальный сбор это не партия. Национальная сбор это не объединение. Национальный сбор это инструмент субъективизации народа. Не больше, но и не меньше. Национальные сбор не надо за них ничего решать. Пускай народ субъективизированный через инструмент национальных сборов. Вот такая была идея. И на это была работа направлена на все, все технологические группы. Не политические. Она не стоит никогда на политической партии национальных сборов. Это инструмент через которые люди, люди, не политики, не граждане, имеют право участвовать в судьбе своей страны. Поэтому спасибо вам большое. Я хотел бы, чтобы вы не уходили от этого, и смотрели за действиями национальных сборов и оценивали их объективно. Спасибо вам огромное. Зв'язку з тим, що діячам, які не підпрацьовують, не підпрацьовують опозиції,